Запоріжжя готується до чергового екологічного форуму. Сьогодні представники міської влади зустрілись із можливими фінансовими партнерами. Планується, що форум триватиме 3 дні – з 29 по 31 травня. Але для проведення такої масштабної події необхідно залучитися підтримкою спонсорів. З цього приводу звернулися до представників банківської сфери. Розповіли про переваги та можливості, які відкриває таке партнерство. Сегодня мы встречаемся с потенциальными финансовыми партнерами, которые помогают проводить это мероприятие, это большой праздник в городе Запорожье. Конечно, без участия банков это сделать сложно, поэтому сегодня мы встречаемся с руководителями этих подразделений и пытаемся убедить их, что участие в жизни города, особенно если это касается экологии, это почетно и важно. В цьому році в роботі екофоруму 3 напрямки – екологія та бізнес, екологія та місто і ще один новий – екологія та громадяни. Його фінансово та організаційно підтримує платформа спільних дій. Основна мета – долучення якомога більшої кількості людей до мислення та дій у стилі еко. Мы привлекаем топ-спикеров, которые будут говорить о том, насколько важно понимать свою персональную ответственность за то, что происходит вокруг нас. Говорить о том, что жить экологично – это модно. Что если вы проводите какое-то время на природе, то можно это совместить с тем, чтобы принести какую-то пользу этой природе, которой мы пользуемся. Что есть очень много продуктов, которые полезны, нужны и важны. Как правильно воспитывать детей в экологическом сознании. Как нам самим бережно и правильно относиться к тому, что происходит вокруг нас. Ну и плюс мы хотим ставить большую развлекательную программу, будет много конкурсов, розыгрышей, сюрпризов.